предыдущих двух распевках, хотела бы особо подчеркнуть, что это абсолютно также применимо и к мужскому голосу. Единственная поправка на октаву ниже. Мы говорим о первой октаве для женщин, соответственно, мы говорим о малой октаве для мужчин. Мы говорим о второй октаве для женщин, соответственно, мы говорим о первой октаве для мужчин. То есть получается, что мужской голос от женского отличает октава вниз. Угу. Теперь с этими поправками на ветер переходим к следующей распевке. Следующая распевка такая очень забавная, и выглядит, и звучит, и называется, ее по-разному называют, у кого какие ассоциации, мне все равно, как ее будете называть. Кто ее называет скрип, кто ее называет скулеж, кто ее называет там щеночки скулят, кто ее называет дверь скрипит, кто называет чайки кричат, такое тоже слышала. Мне все равно, как вы будете для себя внутренне ее идентифицировать. Как она выглядит? Она выглядит так. То есть мы издаем такие вот забавные звуки. Кто-то еще слышал тюлени, морские котики и так далее. Сразу хочу предупредить. Распевка очень необычная. И по звукоизвлечению, и по ощущениям внутри аппарата, и по ощущению снаружи себя слышишь и чувствуешь себя идиотом, да, как бы не пугайтесь, это очень экологичная распевка, то есть в ней нельзя, практически невозможно как-то себе что-то навредить с голосом, но эта распевка просто вот уникальна, просто мега полезна в тех случаях, когда педагог уже отчаялся приблизить голос, то есть вот у человека настолько далекое ощущение голоса, настолько он, вот, или у него хронический насморк был в течение всей жизни, он говорит только «отпустите меня, Господи, больно», вот что-то чисто в таком ключе, или как в известных немецких фильмах, да, то есть как бы, поэтому старайтесь вот эту распевку использовать в первую очередь для тех, когда вы хотите приблизить звук и уже не знаете как. Тогда вы просто человеку говорите, прям вот поскули мне, поиздавая мне вот эти неприличные или забавные звуки. Человек, когда начинает петь ее, он испытывает какой-то дискомфорт, начиная даже связочный какой-то аппарат, какой-то дискомфорт выдает. Не пугайтесь этого. Это говорит только о том, что связки перестраиваются в другой режим работы. Просто перестраиваются на более как бы близкое звучание, если так вот можно сказать. Как мы эту распевку тоже будем петь? Мы ее тоже поем в объеме 3 ноток и поем также. И вот этот момент скулежа, как будто вы все время сдергиваете так. Максимально вот здесь вот прям вот ощущаем работу ноздрей, прям вот как Газманов пел, и ноздрями воздух втяну, прям вот вхрюкивая в себя вот это. Пошли. То есть максимально настырно. Здесь не надо быть красивым, здесь не надо звучать. Как говорила моя потрясающая педагогиня Валентина Степановна, надо выполнить функцию, да? Не надо мне здесь эти красивости, не надо здесь спеть. Выполни функцию. Угу. Все время зеваем, потому что здесь ощущение схлопнуть и возможность схлопнуть будет гораздо выше за счет этого плотного настырного звучания. Прям поэтому все время зеваем, периодически снимаем напряжение. На комарике. Также продолжаем все время дозевывать, да, обращаю внимание, и донюхивать. Какое еще может быть появиться ощущение? Что просто неудобно, такое ощущение, что прям вот распирает. Это говорит о том, что вы берете очень много дыхания. То есть если вы открываете рот и туда же пытаетесь много надышать, назевнуть, как раз будет ощущение возникать некоторое перераспирание, такое перепирание. Вы подпираете связки,
и вам некомфортно. Чтобы такого ощущения не возникало, вы увеличиваете объем, массируете здесь себе носик, но дыхание по-прежнему берете маленькое. Звук комариком, дыхание маленькое. То есть старайтесь все время соблюсти вот это явное подскуливание. Сейчас мы уже опять дошли с вами до того как бы максимального практически диапазона, да, и выше, я думаю, что вам одним ходить не следует. Без нас можете попеть вот то, что вам действительно принесет пользу и очень полезно будет для вашего голоса, экологично, а за остальным приходите к нам на занятия.